Начинаем театрализованный концерт «Защитник земли русской». Защитника земли русской, благоверного и великого князя Александра Невского. О, светло-светлая и прекрасно украшенная земля русская! Прославлена ты озерами, реками, горами, крутыми холмами, высокими дубравами, чистыми полями. Бесчисленными городами великими, селениями славными, садами монастырскими, храмами божьими и князьями грозными, боярами честными, вельможами многими. Земля русская.
Святой Александр не бог, человек. Его почитают, который уж век защитником русским, послом, дипломатом. Он Русь много раз отводил от захвата. Красив и умен был, и волен, как ветер. И Бог ему славную долю наметил. Тоненькая, мандарилица зелененькая.
просит принять его. Зови! Князь великий Александр Невский, шведов, как Готуш отбили. А с запада опять идет сила черная, сила хитрая и расчетливая. Сулят князям русским короны и золото. За отступничество от веры православной, за отдание земли отеческой мы веру православную хорошо ведаем, от них учения не принимаем. Русь не примет католичество, Русь всегда будет православной. Суди меня, Боже, рассуди распри мою с народом неправедным. И помоги мне, Господи. Идут стеною
на Русь ливонцы. Погоди, они нас всех пугают. Мы вас растопчем сапогами. Пес забое вырастет крапива, где нога немецкая ступила. Не бывать такому сраму, братцы! Грудью станем, будем насмерть драться и заведем врага! Забьем Дрикорья, землю втопчем, рвать будем зубами, но не будем у него рабами. Ой, что-то мы засиделись, братцы, не пора ли нам разгуляться? Русь молодая, сила немерена, дайте коня мне на добрый меч. Давайте пойдем на погоне ворога, Русь молодая, сердцу дорога. Да не пристало нам сидеть по градам, дайте коня мне на добрый меч. Было это, братцы, давным-давно, черные силы пошли войной, а мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рождали. И 40 000 сарабов Русь не видала таких врагов, а мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рождали. И мы выхнули, тели мадокаты, бабы плачут, а малые ребята, а мужики все брат за брата вышли за родину воевать. Ой, что-то мы засидели в расе, не пора ли нам разгуляться? Пусть молодая сила немедленно, дайте коня мне на добрый меч. Красим моем домогоне ворога, Русь молодая, сердцу дорога. На ней не стало нам сидеть в окнах, дайте коня мне на добрый меч. Как за шикарной пришла беда, жаркая свеча была тогда. А мы не знали, не ожидали, жили, любили, детей рожали. Ой, за неужто русская рать не постоит за родину мать? И не рубили, ворога добили, и победили черную мать. И засияло небо голубое, полная чаша мира за покоя, а кто пожалует нам своей горю? Дайте коня мне на добрый день. Ой, что-то мы засидели, братцы, не пора ли нам разгуляться? Русь молодая, силы немерена, дайте коня мне на добрый меч. Разве войдем на погоне ворога, Русь молодая, сердцу дорога. За ним не стало нам сидеть по градам, дайте коня мне на добрый меч. Он ко мне.
ответною бородью передовые рассмотрели идущих немцев темный строй. На шапках перепки из веселых, на шлемах конские хвосты, над ними на древках тяжелых качались черные кресты. Князь поскакал к прибрежным скалам, на них вскарабкавшись с трудом, высокий выступ отыскал он, откуда видно все кругом. И оглянулся, где-то сзади, среди деревьев и камней, его полки стоят в засаде, держа на привязи коней. А впереди, по звонким льдинам, гремя тяжелой чешуей, ливонцы едут грозным клином, свиной железной головой. Уже смешались люди, кони, мечи, секиры, топоры. А князь по-прежнему спокойно следил за битвою с горы. И только выждав, чтоб ливонцы, смешав ряды, втянулись в бой, он, полыхнув мечом на солнце, повел дружину за собой. Подняв мечи из русской стали, нагнув копейные древки, из леса с криком вылетали новогородские полки. По льду летели с лязгом, с громом, к мохнатым гривам наклонясь, и первым на коне огромном в немецкий строй врубился князь. И отступая перед князем, бросая копья и щиты, с коней валились немцы на землю, воздев железные персты. Стоял суровый беспорядок железа, крови и воды. На месте рыцарских отрядов легли кровавые следы. Под ними лошади тонули, под ними дыбом лед вставал. Их стремена на дно тянули, им панцирь выплыть не давал. Брело под взглядами косыми немало пойманных господ. Впервые пятками босыми, прилежно шлепая об лед. И князь, едва остыв от свалки, из-под руки уже следил, как беглецов остаток жалкий к ливонским землям уходил. На великий бой выходила Русь. Злого ворога победила Русь! Слава защитникам Руси православной! Слава князю! Слава! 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 Слався, слався, ты Русь! Не бывать врагу. Кто придет, будет насмерть бит. И веселись, и пой, мать родная, Русь!
русская земля, хороши приконки поля. Конкурсные программы окончились.